Здравствуйте. Почему начал гудеть холодильник? Это вот именно такой гул, как сейчас вы слышите. Это проблема вот в компрессоре. Вначале я думал, ну, компрессор плюс чаша здесь на нем, которая поддон, вот идет, вот у него стек конденсатор, отсюда стекает чаша. На одном болте она крутилась, я раскрутил ее, думал, она вибрирует. Но она тоже, но все равно полностью не перестал. Вот с ней еще громче было это вот. И вот так он сейчас чуть тише. Ну, соответственно, это надо, эта проблема лечится тем, что надо вот подкручивать вот эти болты. Тогда он это вот я его, допустим, сейчас такой чуть-чуть, все, перестал. Вот я его давлю. Соответственно, вот на 4 болтах. Спасибо за внимание, подписывайтесь на мой канал.